Олена Лукаш народилася 12 листопада 1976 року у Молдові. За юрист, колишній міністр Кабінету міністрів України, екс-міністр юстиції України, народний депутат попередніх скликань. Вітаю вас, шановні радіослухачі та телеглядачі на хвилі радіо РАФМ. у студії Сергій Сулим. Розпочинаємо програму від першої особи. Наша гостя Олена Лукаш, екс-міністр юстиції України, колишній міністр кабінету міністрів України, народний депутат. Колишній, вітаю вас. Здравствуйте, отже, пані Олено. Сьогодні говоритимемо про рівень легітимності влади і про законність її рішень, але от наскільки мені відомо, сьогодні вам паспорт повернули в генпрокуратурі України. Це така дуже довга складна історія. Ви написали, що раділа, як 16-річна дівчина, коли паспорт, мабуть, вперше отримували. От що це означає? От ви як юрист можете сказати, тобто це против вас вот все провадження, ця, вся... Тобто, как эта история э, дальше развиваться, на вашу думку? Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте, уважаемые радиослушатели. Я очень признательна вам за возможность сегодня быть в этой студии и рассказать свою историю, поговорить о том, что происходит в жизни нашей страны и спрогнозировать будущее. Сегодня я действительно стала счастливой обладательницей своего украинского и своего международного паспорта. 28 декабря декабря 2015 года, то есть три месяца назад, Генеральная прокуратура Украины проиграла определенный процесс в Соломенском районном суде. И уже тогда с меня были сняты все ограничительные меры, и мне должны были вернуть паспорта. По непонятным для меня причинам этого очень долго не делалось. Целых три месяца я была без паспортов. И вот внезапно Генеральная прокуратура Украины приняла решение сегодня вернуть мне эти паспорта. <сосы> Сразу скажу, Сергей, я никуда не собираюсь. Территорию Украины я не покину. Я <сосы> здесь, в том числе с вами в студии. Это означает, что я готова готова защищать себя от сегодняшнего политического преследования. Это означает для меня, что моя борьба продолжается. Это означает, что я э, готовлюсь в суд и сумею доказать, как в украинских, так и в международных судах, свою невиновность. От, э, Владислав Куценко, вы, быть, чули его заявы, с приводу вашего позову до суду. Он назвал вас яростным представителем режима Януковича, власть которого привела к убийству небесной сотни, и сказал, ну, по сути, вот если так, что вы маете сидеть у в'язниці, а не позывы подавать. Как Владиславу я... Куценко нужно меньше разговаривать и чаще приходить в суд. У нас уже третье судебное заседание, куда не является Владислав Куценко. Угу. Очень хорошо безосновательно говорить в эфирах. А вот прийти и ответить за свои слова и за свои действия, судебная инстанция у него почему-то не получается. Що, на вашу думку, відбувається в країні? Тобто, от я м, буквально пару тижнів тому з Олександром Лавриновичем спілкувався і його запитав, як, по-вашому, ця нова влада е, в плані порушення законності Конституції, е, пере, е, скажімо так, переважила, е, далі зайшла, ніж режими попередні. Він сказав, що так. От, то ваша оцінка того, що відбувається? Давайте на секундочку завершим вопрос уже о Генеральной прокуратуре. Mm -hmm. Я хотела бы, чтобы все понимали, что власть и прокуратура, которые не ответили ни на один вопрос, что случилось на Майдане и с протестующими, и с правоохранителями, что случилось в Одессе, в Константиновке, в Мариуполе, что случилось с нашей экономикой, откуда такая бедность и падение уровня жизни. Сейчас пытается меня и таких, как я, бросить как кость радикалам, и бросить как картинку в эфир, чтобы показать, что они борются. Власть не может дать людям хлеба, поэтому они дают зрелище. И поэтому в отношении меня осуществляются такие действия. Что касается сегодняшней темы вашего эфира, она называется ⁇ Легитимность ⁇ Легитимность, она имеет две составляющие ⁇ законодательную или законную легитимность и общественную легитимность. Что касается законодательной, это нормы, правила, порядки выборов, и они прописаны в законах. Что касается общественной легитимности, то этот вопрос обсуждается еще со времен Средневековья. И, как говорили ученые правоведы, не каждая законная власть является легитимной. Общественная легитимность проявляется в доверии к власти, к принятию власти народом, к уважению власти народом. Сейчас народ един как никогда. По какой бы сторону разделенных политиками баррикад люди не находились, но в одном народ един полностью. 87% граждан не поддерживает курс власти и саму власть. Народ объединило непринятие власти. Поэтому если говорить о теме вашей, Передачи, то общественной легитимности у этой власти нет. Она должна уйти. Uh -huh. Если люди больше не верят власти, и об этом показывают все цифры социологии, то единственное, на что они могут опираться, на репрессивный аппарат и на попытки делить бюджет. Все. Все-таки <соцентреский> вы не ответили на мое питание. Что происходит сейчас так, в стране? Так. Сейчас в стране происходит очень, очень дурная и грустная попытка показывать зрелище вместо хлеба. Сейчас происходит так называемая э, до премьериада. Мое отношение к ней э, я выражу простыми словами: Нельзя говорить о том, что сейчас происходят только выборы нового Кабмина. Эта коалиция формировала старый кабмин. Эта коалиция пришла в 2014 году с 300 голосами и ответственно за все, что происходило на тот момент. Эта коалиция голосовала закон о бюджете. Эта коалиция поднимала нам тарифы. Эта коалиция лишала последних копеек работающих пенсионеров. Эта коалиция забирала деньги у матерей-одиночек и у чернобыльцев. И вопросы, которые голосовала коалиция, потом реализовывал Кабмин. Я хочу сказать, что сейчас происходит попытка парламента уклониться от ответственности и свалить все на Яценюка. Мне все равно, каким будет фамилия премьера. Мне действительно все равно, каким будет состав кабинета министров. Будут там интуристы, или там будут патриоты, или там еще кто-то будет. Я точно знаю, что курс власти не изменится. А курс власти – это уничтожение экономики, уничтожение людей – І повне безправі хочеться вам політичне питання поставити. Але от такий приклад вас звинувачували закони 16 січня. Там казали, що вони екстремістські. Там можу процитувати Андрія Єрмолаєва, який ще 25 січня 14-го року, коли подавав відставку з посади голови національного інституту стратегічних досліджень, він сказав, що прийняті закони ніякого відношення до права не мають, оскільки прийняті документи суперечать правам людини. Там були навіть заклики. Що в Україні після таких законів можна заяву писати про вихід із ООН. Але, от судячи з усього, ці закони якось повернулися в українську в законодавчий базис. Ви абсолютно праві. Дійсно, 16 января був прийнятий пакет законів в пилу політичної боротьби, названий диктаторськими. Це був інформаційний вброс і піар шум. Так восприняли это люди. Приведу простой пример манипуляции. Например, обязанность согласовывать передвижение более пяти транспортных средств с ГАИ. Оно было тогда, и оно есть сейчас. Это пункт В, пункта 32 правил дорожного движения. Действует до сих пор и никаких абсолютно никаких замечаний ни у кого не вызывает. В принципе, та же история и была и с, основной, с, остальными законами. Сразу скажу, что я и возглавляемая тогда мною Министерство юстиции никакого отношения к этим законам не имела. Мы их не разрабатывали, мы их не голосовали, мы уже получили их подписанными спикером на визирование для передачи подписи президенту. Мы их проанализировали на предмет соответствия нормам европейского законодательства и пришли к выводу, что все эти нормы присутствуют как в европейском законодательстве, так и в законодательстве других стран, Канады, США, например. Но политический шум стоял невероятный. Люди не восприняли эти законы, в том числе благодаря политикам. И я лично писала законопроект, который позже стал законом про отмену этих законов. Этот документ писался у меня прямо на рабочем столе да, на, на, и на рабочем компьютере набирался. Поэтому в тот момент эти законы отменили. Но потом эти законы вернулись. Сейчас практически все законы... В пылу борьбы, названной диктаторскими, присутствуют в гораздо более жестком варианте в законодательстве Украины. Приведу, например, простой пример люди и политики очень сильно возмущались применением спецсредств против протестующих. Да, Светло-шумовые, дымовые гранаты. Вот тогда их было шесть. А по новому закону про национальную полицию их 13. И к резиновым дубинкам добавились пластиковые, добавились сетки для связывания людей, маркировочная краска, электрошокеры. И все молчат. Я хочу спросить тех, кто тогда так реально защищал права людей. Хотя это было не так. Он защищал свое политическое будущее. И путем обмана людей таких к власти и пришел. Почему молчим? А от о, вас ще звинувачували, що ви вимагали не, надзвичайне становище впровадити в країні. Это правда? Это тоже была информационная технология. Я хорошо помню, как это произошло. Это произошло в день захвата Министерства юстиции Украины. Тогда ко мне пришли представители оппозиции Швайка, Карпунцов и Петренко. И я сказала, что помогу им написать законы, в том числе закон об амнистии для мирного урегулирования. Был выходной, я вызвала женщин. А Минюст – это женское министерство. Фемида сама женщина. И они начали писать законопроекты. Ночью, когда я уже была дома, я услышала звонок своей сотрудницы, которая мне сказала дословно. Мы блокированы, мы заложники. Нам сейчас бьют компьютеры, ломают столы, требуют открыть сейф, ищут деньги. На первом этаже Минюста… Открыть кран. провулку, как раз буквально. Да, буквально... это была на Городецкого. А, Первый на Городецкого. этаж заливает вода. Она открыта. Угу. Этими людьми в балаклавах. Нам очень страшно. Только что разбили фоторамку с моим ребенком. Мы не знаем, как отсюда выйти. Я была не просто шокирована. Ведь эти женщины находились там по моей просьбе. По моей просьбе. Я, руководитель, несла за них ответственность. И э, в эту ночь я оказалась с этой проблемой один на один. Потому что телефоны послов, представителей оппозиции и представителей нашего силового блока почему-то не отвечали. Все, что я смогла, это найти видеокамеру, найти видеокамеру и записать то эмоциональное обращение. Я не призывала к ведению чрезвычайного положения. Я сказала, что если заложники не будут освобождены, я обсужу обсужу со своими коллегами-министрами на РНБУ вопрос введения чрезвычайного положения, так бы поступил любой министр. Про офшор-гейт, я ще згадаю, чому не могли за два роки так, от створити умови, щоб невигідно було капітали вивозити за кордон. У нас говорять, що капітали вивозяться, тому що таке податкове законодавство, взагалі, таке законодавство, що вигідніше вивозити там і там всі справи проводити. У нас є великі компанії, які з офшорів по суті зареєстровані на офшорах. Але таке ж питання можна поставити і до. Ющенко и до Януковича, и, судя из всего, такая практика еще за кучми была створена. И это же вопрос можно и вам поставить. Что вы имеете в виду? Чему? Почему люди да. работают с офшорными чему? компаниями? Так, так. А, офшорный бизнес, легальный бизнес. Мы должны ставить вопрос не так, почему политики Работают с офшорными компаниями, почему сращивается бизнес и политика? Вот это проблема. Не проблема в том, что существуют разные режимы налогообложения mm -hmm. и разные попытки и, и методы оптимизации налогов. Да? Проблема в том, что происходит сращивание власти и бизнеса. Проблема в том, что общество не понимает, что это за закрытые такие теневые схемы. Проблема в том, что вместо того, чтобы заниматься страной, люди занимаются собственными офшорами, оформляя их на себя. Ну, и вот вы в чудо этом про проблема. Труханова, например, он же, колись, я не знаю, сейчас он уже не член партии регионов, но он был одним из лидеров партии регионов в той же Одессе. У него 20 офшоров, вот, останется. цей. Тобто, это це же практика такая была завжди, что Это мировая цим Судя вот, по да. документам по Панама Пейперс, это проблема далеко не украинская. Но на Україні вона відразилася достаточно болезненно. Скандал з Панама Пейпер безусловно повлияв на нідерландців і сказали рішительне ратифікації договору про асоціацію. Ну що? Шановні радіослухачі і телеглядачі. На цьому програма від першої особи завершується. Наша гостя Олена Лукаш, колишній міністр юстиції, колишній міністр кабінету міністрів, народний депутат, дякую вам програмою Сергій Сулим. Дякую всім за увагу. До зустрічі.